раз в три месяца я сдаю анализы крови на онкомаркеры. И сейчас мы едем за направлением, чтобы сдать кровь. Чтобы сдать анализ. Полиция американская. Сдать, потому что мне дают на направление. Я его положу в сумочку и потеряю, где-то забуду. Други раз дали мне это направление. Я опять десь положила в сумочку и потеряла его. Пока уже Стивену позвонили, я не и спрашивала, что это. И он уже, ну, типа, мы едем целенаправленно взять это направление и сразу с поликлиники поехать в лабораторию сдать этот анализ. Вы не отдаете, говорят, у вас там, типа, срок ну там три месяца вы можете сдать цей анализ. Ну, дали нам направление. И три месяца у нас впереди, чтобы сдать анализ. Ну и валяй, вот и склады, и там, короче, каждый раз это забываю. Вот, короче, вот так, девки. Вы мне там насоветовали кучу, кучу всяких вот это, чтобы держать, ну, типа, цвет. Я стики понагребала, и в корзине, и что-то накупила, и что-то пришло. Я уже не знаю, что мне приходит. Какие-то шампуни всякие, э тоники, ополаскиватели. А, ну ладно. Вот, короче, я буду все пробовать. Пока мне все, все вчера. Я попробовала, это как бы кондиционеры и ополас... Ну, такое, и оно и покрасить можно. И дуже там было много обзоров и э, отзывы хорошие. Но цены по вашим рекомендациям. Я купила, что там оно 22 доллара. Я, наверное, тот цвет взяла. Там был как-то э, э, перламутровый. И он мне дал желтизну. А я хочу более такой холодный. Он такой, что на него нанести. И можешь держать от 3 до 20 минут. Там, или сколько хочешь, чтобы типа, тон получить. Короче, не понравилось и жду, должна прийти маска. И что и что И что и что Я буду пробовать. И что понравится, покажу. Шо сище, так сказать. А вы пишете, Выпишут. Так и надо обращать внимание. Ну, пишут, шампунь есть фиолетовый кондиционер. Я думаете, я не знаю, что есть шампунь фиолетовый и кондиционер. Я знаю, но дело в том, что они сушат волосы, во-первых. Во-вторых, парикмахеры матюкаются. Им не нравится, когда женщины пользуются вот этими шампунями, фиолетовыми кондиционерами, потому что потом они не могут вымыть эти пигменты, и чтобы ну, тебе нормально покрасить, когда корни, когда ну, ты приходишь освежаться, ну, и блондинка, да? И они очень злятся, что ты там наложила всяких фиолетовых говна, и они не могут это все вымыть потом. И потом их краски ложатся пятнами и рыжими, и чем хочешь. Уже приехала. Вот, поэтому, ну, мне моя девочка советовала там маска. Ну, на 28 долларов. Блин, ну, я хочу что-то дешевле, как постоянно основу. ладно, как Сейчас возьмем направление. Взяли направление. Едем сдавать кровяку. А еще я у своей Лины спросила, могу ли я просто тоник наложить, как я раньше делала, с окислителем. Ну, в тот раз как бы она накрасила и, и кричала за того, что я это сделала. Но, скорее всего, что просто надо было и сказать, что вымой мини. Она не вымывала, а сразу начала красить. А в целый раз я спрашиваю, а можно я опять этим тоником? Она говорит, можно. Вот у меня этот тоник и окислитель очень устраивает наносить вот так тон. У меня там Т18 Вэлла. Но я хотела Т19. Может купить Т19? Т18 тоже ничего. И 10% окислитель там у меня есть. вариантов, как наложит он. Девки, ну, вам надо, вот, я, ну, это просто мои рассуждения вслух. Ну, короче, буду пробовать, расскажу. Вот, эту херню я купила дуже, дуже давно. Я как-то не понимала, ну, не знала, мне, я не решалась. А теперь, когда у меня короткая стрижка, вот оно сейчас хорошо смотрится. А тогда мне не нравилось, как я на собой вычипляла. Я была как то елка ряженая. А вот так классно короткая стрижка классно. Ну, тут стиль, оно как-то все, блядь, сочетается. А так как, ну, та шапочка колхозная на голове, вот, то все бусы, как на корове седло. Иду сдавать кровяшку сюда. So let's go for an appointment. <laughs>